Все, ребят, у нас день начинается наконец-то. Кого? Наконец-то все проснулись. Так, ребят, мы сейчас убираемся в вольерах, будем солому менять. Солому я уже привез. Брат уже все там перемыл. Настолько шустро брат работает, я просто в шоке с него, за ним не успеваю. Ребят, вот так. Вот так. Так, за братом убираюсь. Короче, как я, начисто он не сделал. Заигрывай. Торпеда. Так, у меня тут лестница стоит, сейчас крышу будет. Так, честно говоря, на соплях было сделано все. Сейчас будем доделывать. Может, вообще на всю территорию постелим ковер. Будете на ковре только. Еще влажную уборку надо сделать. Сейчас я быстренько уберу там влажно. Блин, брат у меня скоростной, конечно. Так, я сейчас буду. Вся машина в салон. Месроп, иди ковер забери. Ну иди возьми. Дураков нету. Почему? Да серьезно, давай контент. Да. Ну попробуй. Да иди Ну, туда, да, я чё, да здесь ничего не экспериментал будет. здесь. На, сними. Снимай. Вот так надо. Не мое говорить на камеру. Наоборот, залазь. Молодец. И все равно. Так ты, конечно, целый день Держись. работаешь. Давай, да, быстрее. Кавказская пленница. Ну, где? Наконец-то. Давай, снимай. Как ты стелишь? Люди работают. Вот сюда принеси. Ну, по фэншую не подходит. Все, Месроп, можешь спать идти. Да. Дуся, чё ты? Молодец. Человек стоит, гладит, и она счастливая. Ко всем подход находит. Молодец. Знаешь, я Месроп куда? В Финляндию хотят забрать. Да. Может, тебя отправим? Место есть? Место есть. У меня, слышишь, я с багажом, у меня 3 детей будет и жена еще. Ага, так. Нельзя, нельзя. Нет, граф. Нельзя. Нельзя. Может пусть... Нет. Граф, нет. Где он? В будке? Граф, иди сюда, граф. Граф. Молодец, граф. Граф, иди сюда. Граф. А, он боится даже. Граф. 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 Пошел искать меня. Граф, я вообще-то здесь. Граф, привет. Молодец. Нельзя. А ты закрой на него, когда он выйдет. Решетки закрыл. Ребят, тут, короче, тут капец, а. Все на соплях так. Граф спрятался, боится. Граф, иди, мама, одни глаза светятся, аж страшно. Боится погоды, дождь начинается, он сразу боится. Граф, иди сюда, пойдем, графчик. Пойдем, граф, пойдем. Граф, на, пойдем. Граф, на, граф, возьми. Граф, Кимка, хорошо, возьми. Ай, молодец, возьми. Кимка, молодец, хорошо, Кимка, возьми. Молодец, пойдем, Валер, молодцы, идите. Все, Кимка, умничка. Молодцы, идите, кайфуйте. Тоже чистенько все. Молодцы, все, кайфуйте. Пипец тут пыли. Старички наши, чё вы?
хитрая, не впускаешь. Так, все, сделал. Ну тут ужас, если честно. Капец. Ну все. Тут вообще хорошо, что все не вылетело. Тут половина крепежей просто болтаются. Сейчас укрепил более-менее. Самый чистый вольер, Месроп сказал. Да. Ну, Оценка 5. а посмотри, что опять. Спать, нет. Я тебе сегодня вход буду делать, нет? Оставь, оставь. Кайфушники мои. Вот так вот солома легко воспламеняется, да? Все, вот теперь я домыл и сетку, и плиту местами, и мотоцикл помыл. Все. Теперь здесь чистенько будет, можно с собачками заниматься. Я платить не буду. Пацаны приехали в гости, красавцы. Подписчикам здравствуйте, добрый вечер. Как твоя опа? Опа, Ну, копчик. Влад, на движениях просто. Все, газуешь? Красавчик. Хорошо Работа подстал. хорошая, 10 из 10. Тарзанка подходит. Так, пацаны ноги вытерли, все так зашли. Да, вкусно. Все вкусно, Вкусно? все красиво. Кто делал, 5 из 5. Оценка эксперта. Хотя ты не пробовал, да? Хотя ты не пробовал. Ну, с виду. Реально, вот эту попу сейчас съем, укушу. Не знаю, это контент нормальный, нет? Попробуем. Нормально. Кстати, ребята меня вырвали наконец-то в люди. Я заеду. Мои мартышки не хотят кушать свой корм собачий, зато наяривают. Что, топотушку хотите услышать? О, красавец. А Симби везде надо. Да вы мои сладкие. Да вы мои любимые, мои все. Обожаю вас. Вот сейчас я не заснял, была такая картина. Пошел кормить Спайка Кера. Обычно Спайка на улице кормил, а Кер внутри. А в этот раз Спайку внутрь сделал, он кашляет. Я завтра хочу ему будку сделать, дырку, сегодня уже не успели. И тогда сделать ингаляцию, а то сейчас сделаешь, один фиг простынет. Завтра уже в будку и ингаляцию. Душа болит за него, что он кашляет.
Не знаю, верите, не верите, в натуре болит душа за это. И, значит, Киаре насыпаю в миску и спайку рядом с входом, ну, в углу. И Киара даже не стала кушать, сразу в будку залетела, типа моя будка. Спайку не дам. И я говорю, Киара, ну иди покушай. И она подошла, я поставила, начала кушать, ушел, смотрю, кушает. К чему говорю, что она не разрешает ему заходить в будку, я Киару просто знаю. Поэтому такая вот история. Потом везем Киару в больницу, графа везем, чипируем всех собак. Ну, в общем, так. Душа болит, когда собаки у меня голодные, холодные и болеют. Все. Меня вот, ну, я начинаю переживать очень сильно. Особенно за Спайка, за его состояние. Вот, ну, бедный мучается постоянно. Этот кашель его преследует. Мне аж жалко его очень. Все остальные вроде нормально. Киарка поправляется. Ребят, вот своих собак не то что люблю, обожаю. Просто обожаю. Ну, это вообще счастье. Только когда они на меня не прыгают, не пачкают, вообще супер. Я их в натуре обожаю, блин. Нет, не прыгай, нет, пожалуйста, грязно на улице, все. Когда ты, Баирка, у тебя там петля, смотрю, набухает. Ну, свалила. Ночной выгул. Давайте гуляйте, туалетики, давай. Паровозики. Ой! Взял, врезался, а, граф, ну ты поаккуратнее будь. Взял, носом ударился, хорошо там загнуто все. Ну все, я вас люблю, я вас обожаю, всех. Обожаю. Обожаю, мои слова. Ой, какая у него шкурка гладкая. Какая она мягкая, ребят. Ни у кого такой нет шкурки. Прям вот бархатная. Я вас люблю, мои шляпки, я вас обожаю. Я вас обожаю. Мои слезы. Ай, кукли мои, куклики мои. Так, графу лекарства сейчас будем давать, только не пищу. На этих тройняшек посмотреть. Сидите вы. Чё, Сим? Ой, ой, ой. Ой. Ой, твои усы меня шикотят, малыш, красавчик. Ну, Снежка, там гуляют собачки, подожди. Киарка. Ревнивка ты такая. Не хочешь делиться со своей спайкушкой. Как я скучаю по вам, когда вы вольер. Дети мои, сладкие. Ладно, мы без камеры погладимся. Или пойдем без Спайка покажем, а то люди тоже, наверное, скучают. Ничего, ничего. Пойдем Спайка посмотрим. Гуляем. Кстати, Спайк хромает чуть-чуть у нас. У него там какая-то такая на ноге болячка непонятная. А давайте ингаляцию лучше сейчас сделаем. О чем бы? Где мой сладкий? Где мой? Да, я вас обожаю. Да, блин. Люблю их реально очень сильно. Это мои собаки. Мои красавцы мои. Обожаю. Вот видите, как он. Так, ладно, сейчас ингаляцию. У него на ножке сзади, знаете, чуть какая-то это припухла, там болячка такая небольшая. Ну, не страшно. Давайте ингаляцию. Молодец ты мой, молодцы мои. Вот. Умнички, все.
Теперь не будешь кашлять на дождь. Да вы мои славы. Ой, так. Обожаю. Подождите, давайте пообнимаемся. Пообнимаемся? Мой шлет, мои красавицы, мои солнышки, мои солнышки. Обожаю, ребята, обожаю. Все. Спать, кашлять не будет через полчаса. Все, пойдемте, пойдемте. А то у нас сегодня волки на ночном патруле. Пойдемте. Так, мы так не договаривались. Тихо. Нет. Идите. Гуляй. Да тихо, тихо, колобуська. Луна, ой, тихо, колобуська, тихо. Луна, угомонись, пожалуйста. Вас отпускаю на всю ночь. Не балуйте, смотрите, ты что, она все взъерошилась. Смотри, волки сразу на дыбах. Ну ладно, снимем чуть-чуть наших красавцев. Так, требуху им поставил, чтоб разморозил. Завтра будем требуху. Так, я руки только помыл, все, не трожьте. Колобок здоровый стал. Капец. Шире все. Охренеть. Вы вживую его не видите. Охренеть. Он шире всех. Прям намного. Посмотри, вот у меня 20 сантиметров. Малыш, это что за спина? Спинище. Я в шоке, честно, он очень крупный, очень. Был бы высокий на ногах, целый кобель, ребят, целый кобель был бы, отвечаю вам. А с такой шерсткой вообще куколка. Видите, это кошакам сделали, на подставочке. Такая красота.